Такую музыку сжигаем, блядь. Партизан 750, блядь. Нам холодно. И мы, блядь, жжем костер. Из ёбаной флоры. Из ёбаной флоры. Договорились же про без мата. Сука, похуй вообще уже, скучно. Там еще, блядь, это не горит. Да похеру, главное, разгорелся же все. Так. Вот эту хуйню я подальше тоже. Еба. Страшно. Сука, тут сракбольная полиция катается на лыжах. Но, блядь, мы-то в камуфле, нахуй, нас не замечают. Мы в траве прячемся. Мы в траве прячемся. Блядь, давай их куда-нибудь сюда положим хотя бы. Снежок. Подожди, пусть разгорится хоть чуть-чуть. Ну, блядь. Ты понимаешь, что сейчас страйкбольная полиция приедет, пизды нам даст? За, сука, порчу твоего имущества. Прикинь, чай, я тоже загорюсь. Я горю! Мне руки потихоньку начинают оттаивать, блядь. Сука, гори. Мне кажется, это были... Нахуй коробок кидать. Во, заебись, вообще пиздато. Бля, я смотрю просто в камеру, понимаешь? Я не вижу, что, блядь, происходит, потому что я смотрю в камеру, и я тут пою. Выкидывай сразу все. Слабо руку в костер засунуть? Ой, блядь! Сука, кресты нагрел. Бля, ебать, у меня уже пар от камуфла пошел, я ебал. Блядь. А у меня огнестойкая пропитка маслинами. Маслиной мочой. Поэтому я не сгорю. Не согру. Не сгорюсь. Сука, маслиная моча. Моченая маслина, блядь. Хочешь веточку корицы? Маслиная моча. Смотри, веточка корицы горит. Палочка корицы. Иди нахуй, наконец. Ты что, штаны уже закинул? Да. Ты уверен, что ты оденешь эту куртку? Нет, не одену уже, походу. Ты думаешь? Все, что от нее остается, нахуй. Вот, запомните, ребята. Флора говно. Говёное камуфло охуенно горит. Блять. Блин, мне вообще срать охоту ужасно. Я тебе могу дать туалетную бумагу. Палочку корицы. Нахуй. Чувак, дай салфетки срать, я себе ужасно. Серьезно? Я себе обосрусь. Ща дам. Блять. Покажи контрольную работу. А? Контрольную работу дать, жопу подпереть. Не знаю для чего. Только не снимай меня, пожалуйста, ладно? Блять, мне когда ты киш включил. Мне еще хуесос, что ли? Да. Ебаться в рот, ты дерзкий. Ебать, ты опасный, да? Ебать, ты бессмертный. Так, если что, потом подкидывай по кусочку изоленты, ладно? Пока, да? Попу залепить. Окей. Бля, я срать. Музыку-то оставь.
Скажи мне, нахера ты снимал, как я срала? Я, конечно, все понимаю, но это зачем? На память Какую, блядь, память? о том, как ты срал. Роман Хорс. Вы долбоёб. Роман Хорс, вы долбоёб. Нет, Роман Курс, например. Ты Роман Хорс? Я Роман Курс, да. Ты Роман Хорс? Тогда ты Нет. точно долбоёб. Ай, блядь, все что угодно. Там Нахуй. же стрейкболисты едут. Ну, похуй. Тут мне музыка наиболее нравится. Пожалуйста, гори, пожалуйста, гори. Неужели тебе настолько холодно? Не знаю. Я еще не решил. Тебе настолько холодно? Мне насрать на мое лицо, я тебе не скажу. Ты дедушка? Я ветеран. Да? Ну ладно. Так. Ну, что Пожалуйста, ты... гори, все что угодно, друг, гори. Смотри. Хочешь фокус? Ну-ка. Смотри штаны. Оттяни мне штанишки. Смотришь на штанишки? Охуенно, нравится? О, загорелся. Подожди. Быстрее, чувак, держи камеру. Блять, чуть не упала. О, у меня новое сообщение. Будут красные ногти теперь. И меня в инсте кто-то лайкает, окей. Спасибо тебе. Охуеть, идёт. спичка. Делаются натечки такие, блядь. Блять, уздечки. Пидорские насечки, как моя челочка. Пидорская челочка. Роман Хорс, ирокез хуйня. Я пробовал. У меня ебало жирное. Ебало-то жирное, да, понимаешь? Блядь. Шкаф 2 на 2 метра. Шкаф 2 на 2 метра, блядь, шея широкая, нахуй. Сам широкий, блядь. Плечи накачанные, сука, спина огромная, нахуй. Турникмен ебаный. Гори! Падла. Не горит. Горит. Давай устроим революцию, сидя, блядь. Надо согреться. Не надо. Не надо. На свои берцы. Или или кресты, блядь. Или нос. Харкнул костюм, горит лупс. Сукам руки ломает. Почему Роман Хорс такой худенький? Не знаю, он вроде бы, блядь, и качается на какой-то. Он вроде качается, но вроде худенький, блядь. Пиздец. Не, знаешь, у меня тоже, если я буду качаться, мне все равно будет дрожчевато телосложение. Почему? А не знаю. Блядь, у нас с тобой кости одинаковой толщины примерно. Блин, но все равно мы... Но, блядь, у меня предплечье охуенно большое. У меня охуенно маленькое. Ну, блядь, все равно у нас кости одинаковые, как бы толщины. Я просто был жирный, потом начал качаться. Поздравляю. Поэтому у меня сисечки большие. Их можно тискать. Их можно тискать, но тем не менее они твердые. Пиздец. Блин, был с тобой рука стекло таскать, пидор, я ебаный. Мне надоело. Бля, я думал кресты сжечь. Давай кресты не трожь, но можно... Ай, бля! Пидор! Смотри. Ебануться. Кресты с нами навсегда, блядь. Forever, ебаный рот. Осторожно. Сука! Блять. Не надо, не закидывай. Покажи руки. Блять, один крест, второй. Теперь нахуй. Ты просто охуенный. Бля, ты все спички проебал? Да. Бля. Дрочит кто-то много, мозоли большие. А? Пизда! Пенек. Чувак, извиняйся, твои салфетки сжёг. Не трогай мои салфетки! Ты сжег мои салфетки, я сожгу твою семью. Ты, блядь, коробок спичечный. Ой. Я коробок спичечный. Ты, блядь, коробок спичечный. Возьми в руку снег и начнем танцевать.
Да ты заебал, ты костер испортишь, мудак. Да иди нахер уже. Пойду на дерево зарежу. Ура. Блять, меня заебало, я прекращаю съемку, да? Да, меня заебал. Пиздец. С вами был Партизан 208. Пармезан, сука. Пармезан сыр. А мы вообще-то протеинозавры. Вот. Блять. Все.